понял, Храмов красавчик. А говорят, что X3 в резине ездят. Давай, покажи. Редуктор. Да не, кардану. Не, редуктор. Давай вперед. Толкай его, пройдет. Там чуть-чуть зацепиться надо, и все нормально. Так один привод оторвал. Попробуй вперед еще, попробуй. Давай вперед. Давай. Андрюха, нормально, давай пробуй. Сзади помогай, сзади. Давай, передохнул. Давай назад еще раз. Помогай колесами чуть-чуть.
Ой-ой-ой. А там песочек. А там... Хотя он ушел. Я хотела писать, а он там не уходит, а послать. Бойкот тут пройдет. Ну нахуй ты стал? Чуть-чуть назад. Бля, еще назад. Что, вышка? Еще назад. Нет, да ты упал просто сейчас. Хорош, ровно руль. Игорь подходит? Игорь, беги, блядь, сюда. Да еще назад. Давай. Вот сюда цепляй. Хорош, ровно руль. Ровно. Ровно, Давай ехать. Я так далеко не ставлю, лебедка до конца не разбрасывается. Давай. Это близко. Дальше, Туда стай, вот туда стай нормально. Пока я не скажу, тяни дальше. Метро сорвали. Не, его зажало. Осталось? Все, Давай, Быстрее! 1,5 минуты! Оттяни. И руля туда, Юр. Назад лебедку, блядь, отдай! Погнал! якорь за вышку, якорь нахуй за вышку. Все, за вышкой якорь садись! Зацепи крепко, ну как? Это, блядь, похуй, сейчас ты